александр лукашенко публічна выказвае падзяку сілавікам але адначасова звальняе кіраўнікоў сілавых ведомстваў что гэта азначае будем разбирарацца сёння я святлана Калинкіна а гость размовы журналіст Віктор федорович Ввітаюю вас добрый день Віктор ёсць две асноўныя версії Пшая лукашенко пазбаўляецца ад усіх тых хто бачыў яго слабым падчас пратэстаў и И другая версия что лукашенко боится нейкой змвы силовиков не заволлены их працы и тому вывоз вы где такая ротация у вас якая версия ну, наверно чтобы попытаться ответить на эти вопросы они все у нас конспирологические нужно в общем- то вернуться в далекое прошлое и вспомнить один из очень яркий эпизод который говорит о том что происходит сегодня в плане этих кадровых назначений силовиков это конфликт юрия захенко министр внутренних дел лукашенко его окружением 9 пятый год он чем он закончился мы все знаем в Захаренко предложили уйти сам, он не ушел, его уволили. И почему он объяснил, и до сих пор на Ютубе можно найти его высказывание о том, что Лукашенко якобы ему сказал, что он должен выполнять все его приказы. Он ему ответил, что я преступные приказы выполнять не буду. Я думаю, это был ключевой момент для самого молодого тогда президента Лукашенко, чтобы просчитать ситуацию и представить себе, точнее сказать, что ему такие люди в окружении его не нужны. То есть люди со своим мнением, со своим позицией, они несут для него угрозу. И тогда, если дальше продлить эту историческую линию, вспомним, что произошло в 96 год разгон Верховного Совета, переписывание Конституции, вся власть у Лукашенко, в том числе и что касается кадровых назначений силовиков, да и всех, буквально, скажем так, и гражданских лиц абсолютно. И выбор всегда шоу по принципу непрофессионализма, а больше я не знаю есть ли такое понятие там преданность, какая-то категория и прочее прочее прочее. То есть э, была фильтрация всех людей касающих сил филыков на предмет возможного удара в спину, то что произошло что Захаренко например Он, я так уверен, что лукашенко читал что Захаренко его предал, готов был нанести удар в спину. Но и тот же момент еще вернуться к юрию Захаренко, Он имел огромный авторитет мвд я не могу сказать что сильно син все я помню эту ситуацию сильно все, все восхищались его там действиями потому что был жесткий что касается кадровой политики он очищал систему мвд но у него костяк людей преданных ему был я не сомневаюсь видимо следующие все кадровые назначения они были с учетом этого вспомниню один момент там любовой любопытный такой был момент после отставки захаренко и И мы к этому персанажу вернемся я думаю сейчас опять присутствуют несколько месяцев ММД возглавлял Віктор Шэйман буквально то есть последний... адзіны человек які застаўся про лукашенко з 94 году да але ўсё ж такі вось гэты отбор верных ад данных людзей ідзе ўжо з 95 як мінімум году у все гэтыя там караевы э, наскевичы усе кагу сёння лукашенко звальняе яны былі правераныя і нібыта яны адпрацавалі жорсткі разгон негледзячы ні на что нават калі няма ніякіх падставаў затрыманні змяшчэння ў ізалятары усе ўсё санкцыянавалі і тым не менш міклашевич магу успомніць генеральнага прокурора і там не меньше гэтые люди неем не догадили лукашенко бо ён их позбавил посадов чему что это ну опять же конистское предположение то есть вся его кадровая политика начали 95 -го года она основана на каких-то ротациях постоянных передвижениях с места на место людей от от По сути, в одном случае, можно сказать, что это уже отработанный материал был какой-то, была поставлена какая-то задача, она выполнена, человек может уходить, как было, например, после э -э, Захаренко Шейман управлял, потом э -э, в МВД возглавил Агалец. Весьма такой примечательный персонаж, э -э, это коман командующий внутренними войсками. После Огольца был Сиваков, тоже командующий внутренними войсками. То есть эти люди были исключительно преданные, они какие-то свои миссии выполняли, и потом уходили. То есть, и, возможно, можно предположить, конечно, что в, этой круговерте рокировок присутствовала такая, опять же, мысль у Лукашенко, чтобы где-то не сговорились, там, что-то и прочее. Но главная задача стояла, чтобы ну, у них не было в тех структурах, которые возглавляют, особого авторитета. есть всего это устраивало выполнять приказы которые я тебе дам это я думаю до сих пор это стоит а что касается этих назначений тут может быть последственному комитету да и вообще прослеживать конечно такая интересная параллель что касается силлыков очень часто кгэбшники выскакивают да вот неожиданно казалось бы на самом деле я думаю в этом ничего неожиданно нет того лукашенко видимо какая-то ну Не знаю положительные эмоции вызывает сотрудники вы довер вот одно время я уже не помню кому он ставил задачу что вы комитет госбезопасности беларуси ну развивался там и соответствовал кгб ссср я не знаю то есть того советских времен если вспомнить чем кгбсср завершил свою миссию советский союз он не спас он развалился и адсюль і пытанне ці вось гэтая новая хваля славікоў новая хваля прызначэння ў кадравых у тым ліку большасць гэта ўсё ж такі выхадцы з камітэта дзяржаўнай бяспекі прычым іх прызначаюць не толькі на сілавыя ведомствы на накшталт следчага камітэта але і на заводы на прадпрыемствы вось у Ці уратуе вось гэтая кадровая ротация узмацнение кадровыми кдбэшнікамі э, сітуацыю і ці ёсць у вас некая информацияцыя про тое что сапраўды и там и у гэтых ведомствах отбываются чыстки и там шукають зараз нелояльных ну, по крайней мере после событий 9 августа когда ну есть не косяком да ну я такого никогда не помню чтобы сотрудники мвД следственного комитета в хронко хлопали дверью покладывались в удостоверение я ухожу и все вот эти ситуации то есть э, можно выразиться так что какой-то фундамент монолит фундамента этот самое власти лукашенко он пошел трещинами то есть это наверно не крупная трещин то мелкие но это знак серьезный в общем-то и безусловно все кадровые назначения там по э, предыдущие и, и, и следующие, которые будут, они будут в основе своей иметь то, что новые люди должны, в общем-то, как говорится, сплотить коллектив, паршивых овец оттуда выдавить, избавить, найти, выявить. И вот, мне кажется, вот эта суета, которая сейчас начинается кадровая, с чего начнут сейчас силовики, которые назначены? Они будут искать предателей внутри. история с байполом да вот эти ребята которые вдруг у них откуда-то появились там видеосюжеты прослушки и все прочее прочее это вот этот серьезный сигнал то есть система казалось когда монолитная пошли мелкие трещины кос трещинки довольно глубинные и будет я думаю так просчитывается опасность того чтобы эти люди вдруг там ну не было удара спину и, и изнутри але зараз у самый разгар поде отбыліся в першыя адстаўки караева напрыклад міністра унутраных справаў Хаця сам Лукашенко на пачатку казаў что э, не час і карае казаў что не час яму сыходзіць у адстаўку тым не менш гэта адбылося генеральнага прокурора міністра надзвычайных сітуацыяў вось зараз старшыні следчага камітэта камітэта дзяржаўнай бяспекі савета бяспекі ці не зашмат восьось таких, На, на, на фоне неспокойной ситуации цен не за шпад гэтых кадровых решений я могу предположить что в общем то это вся политика кадровая лукашенко она проявляет была она так, такое остается только напряжение ведь как как он сказал да нас попробовали на зуб а теперь будут пробовать на все зубы то есть он рассматривает сценарий каких-то очень жестких и плохих вариантов для себя лично И поэтому все должны встать на защиту его режима. И для этого нужны какие-то, видимо, новые, свежие люди. Можно представить все-таки психологическую усталость. И Караев, и все и бывшие представители следственного комитетов. Они довольно были серьезно психологически измотаны. Я могу представить? Потому что я, у меня, как-то помнится, была встреча с одним человеком, который занимал достаточно высокую должность. Говорит, приходишь с работы со службы домой не можешь позволить тебе рынку коньяку выпить или почему в чем проблема а как раз звонок и это уже срочно нужно прибыть говорю, не дай бог поэтому они коньяк все позволяли когда он куда-нибудь улетал сейчас скончается тому давайте вернемся до шеймана и Ёсць версія што гэты шэраг кардынал які кім толькі не пабыў але зараз ён фармальна кіраўнік справамі Алекс александра лукашэнкі дасілавікоў нейкага дачынення не мае і тым не менш ёсць версія што менавіта ён падчас вострай палітычнай кампаніі кіруе вось гэтымі групамі былых там нейкіх амапаўцаўсілавікоў цітушак так званых і што менавіта ён, стоял за подеми жниня ну и крыху поздней как вы думаете я думаю он если историю шеймана проследить да вот был такой критический момент 2000 -го года когда была ситуация опять же по эскадрону смерти задержание павлюченко на и резкое увольнениеченко до речи есть на сдымках жниўня и он примал вот ре резерв режима можно так его назвать наверное из ветеранов этого спецназа и тогда вы резко уволили главу к Хб по моему сама его фамилию и генпрокуроор ба мацкевич мацкевич да и, и бажилка в один день уволили потому что они влезли не в свою на свою территорию То есть, и опять же, тогда проявился Шейман, который на протяжении нескольких лет возглавлял Генеральную прокуратуру, хотя на тот момент у него юридического образования не было, он был студентом-заочником Академии МВД. То есть он палочка-выручалочка. В 2008 году Шеймана из обоймы вытащили, практически лишили возможности скажем, информировать главу государства мне так говорили что он был один из первых людей которые мог прийти сказать президенту правду Шэйман? да ну такая была информация насколько плетки можно ну, я не знаю я <сас> чула <сас> такой версии <сас> все может быть но он имел влияние то есть человек который может донести информацию до главы государства в общем то естественно влияет на него оказывает влияние шейем на забой мы выдернули в па сути его места занял виктор лукашенко В этом плане вспомним недавно историю, что случилось, да, Виктор Лукашенко стал дук, президентом национально-олимпийского комитета, и его от должности э, советника освободили. То есть вот, вот, и у меня такое предположение, что Шейбан действительно возвращается в эту обойму, потому что ситуация, я думаю, власть оценивает как критическую. нужны старные проверенные кадры и я думаю назначение которые были и которые произойдут не без участия шеймана будут происходить люди готовы на все да, так? ну, ну, это ну... новый призыв ты кто не гледзячы на законы готовы выканать любые загад да но нужно учитывать что таких людей немного что в силовых структурах следственном комитете я думаю в кгб в мвд Настроение далеко не положительное, потому что все устали от ситуации, все прекрасно понимают, что рано или поздно Лукашенко уйдет. Никто не знает, когда это случится, как случится. Но люди здравомыслящие должны, в общем-то, думать о том, а что мы потом будем делать. Но мы с вами знаем, чем мы будем заниматься, что мы будем делать после того, как Лукашенко уйдет. Тем же, что и сейчас. А чем они будут заниматься? Я думаю, вот эти настроения... Сейчас они будут активно мониториться в этих трудовых коллективах силовиков, в том числе в Министерстве обороны, потому что, в общем-то, эти высказывания говорят о том, что Лукашенко собирается тут строить баррикады и э, защ армию подключать к защите своих интересов внутри, хотя она, в общем-то, рассчитана на защиту интересов внешних угроз. В общем. А то, мне кажется, градус какого-то напряжения накаляется, и чем дальше влезть, тем больше дров и истерики. том числе і в кадрововой палітыкі гэта была яшчэ адна версія прычынаў адстаўкі кіраўнікоў сілавых ведомстваў бо яны як ніхто разумеюць што карабель гэтай улады все ж- таки ідзе на дно і не выключана што яны карыстаюцца любой магчымасцю каб збегчы над гэтым трэба задумацца шараговым службоўцам я святлана Калинкі на гостцем размовы быў Віктор федарович і сустракаемся на білсаце